весь матрас, он здесь то ли засали, то ли облили что-то. Развернуться здесь нельзя. Если бы будь кто-то покрупнее меня, сюда точно не втиснется. Так, всем привет. Сегодня мы с Крисом улетаем, хотел сказать, не улетаем, уплываем. Уплываем на пароходе или на корабле, на крузере, непонятно на чем, до Японии. Дело в том, что у Криса было день рождения, и я не подготовил ему подарок. Потом было мое предложение, я говорю, давай подарю тебе футболку. Он говорит, ну давай, какая футболка? Я говорю, японская. Это что японская? Я говорю, а ты поедешь в Японию, сам выберешь футболку. Я решил сделать такой подарок. Вроде бы оценил. У него уже все планы, куда и как поедем. Произошла кое-какая проблема. Перед тем, как зарегистрироваться, прибыли в порт, там нужно было сделать регистрацию за 24 часа до отплытия, точно так же, как и на Филиппинах. Так вот, оказалось, что ту регистрацию, которую мы сделали, там она выходила оранжевым цветом, хотя было указано, что регистрация прошла. А по оригинале она должна быть в синем цвете. В общем, прибыли буквально в 6 часов в порт. Хорошо стоял сотрудник. Благодаря ему мы смогли все-таки зарегистрироваться. У меня был прям пот, потому что как он увидел это оранжевое, он говорит, ой, нет, все, вы не сможете попасть на корабль, потому что там регистрация она делается заранее, а сейчас, в общем, тоже сейчас подать заявку не получится, потому что Япония с той стороны не рассматривает до 6:20, и получается не вариант. Но он сел и быстро, буквально за 10 минут, сам в поту, в итоге зарегистрировал, и благодаря ему мы получили билеты. Так вот, если нужно куда-то плыть, делать регистрацию, делать это надо заранее. Мы не смогли сделать заранее, там, в общем, есть один пункт, куда нужно загрузить ПЦР-тест, а ПЦР-тест мы сдали в субботу, и ответ приходит только в понедельник. А регистрацию до отправления у нас в понедельник, это за день до этого надо было сделать в воскресенье. То есть в воскресенье, если делаешь регистрацию, указать ПЦР-тест никак невозможно, потому что мы будем получить в понедельник. А позже ПЦР-тест тоже нельзя сдать, потому что если в понедельник сдашь, он выходит только во вторник, что тоже не актуально. Короче, такая чехарда получилась. В итоге парень, в общем, нам помог. Получили билеты. Едем. Так вот, почему мы не летим. Сделаю вставку, покажу, какие ценники. В итоге плыть получается даже дороже, нежели лететь. Почему же мы летим? Почему же мы плывем? Потому что если будете брать самолеты они все рано утром, допустим, в 7 вылетают и прилетают, соответственно, часика 8 в Японию. Там буквально час полета. Но все равно нужно, соответственно, прибыть в аэропорт заранее. Заранее это где-то за 2 часа, так как это международный рейс. До аэропорта нам также ехать еще 1 час. То есть мы, по идее, должны проснуться где-то часика 3, наверное. То есть мы не выспимся. И прибудем в Японию, уже целый день будем ходить сонными. Поэтому решили отоспаться всю ночь. Взяли каюту отдельную, чтобы мы могли готовы. Пусть это даже выходило дороже, чем самолет, но зато мы будем уже свежие, как огурчики, будем гулять. Тем более прибытие в Японию у нас в 7 утра.
Если плыть, лучший вариант, нежели лететь. Несмотря на то, что самолет даже выходил дешевле. Вельветовые сиденья идеальные для оставления всех задниц, которые были на этой лавочке. Так, как выглядит туалет в порту? Убираться что-то периодически не убирается, хотя показано, что каждый час-два должны убираться. Вот здесь такая фишка. Так, вот этот туалет, дверца у него до конца не открывается, она упирается в унитаз. Как туда пройти, тоже непонятно. Унитаз очень большой из-за электронного биде. Плюс здесь можно зайти вместе с ребенком. Я не понимаю, как один человек может зайти, если заходить сюда вместе еще с ребенком, потому что имеется сидушка для младенца. Как туда залезть, если сама дверь полностью открыться не может? Там нету места пройти в нее, в этот туалет. Но дальше не идет. Детских писсуаров нету. Кто-то подсал мимо. Что-то все корейцы ссут мимо. Так, у нас маленький тур на пароме, я не знаю, это паром или как корабль, в общем, называется Камелия. Плывем до Японии. Взяли, по-моему, каюта люкс. Ну, она из топовых на двоих, потому что мы едем с Крисом, с ребенком, поэтому нам нужно выспаться, чтобы завтра с утра быть уже в Японии. Как выглядит каюта? В первую очередь, у нас есть две маленькие, но очень жесткие почему-то койки. У них матрасы буквально... Вот это есть матрас без пружин. Соответственно, он очень такой жесткий. Кровати узкие. Нашел пару пятен. Не знаю, менялись они или нет. Я так полагаю, мы будем спать, наверное, лучше в одежде. О май гад. Я вот только что поднял, только увидел. Смотрите. Это, по-моему, то ли кровяха, то ли рамен, то ли засали весь матрас. Он здесь то ли засали, то ли облили что-то. Хорошо, если это облили. Простыня у них, она просто обернута маленького матраса. Соответственно, она, наверное, не хватит. Это у них кроватки такие. У нас есть кондиционер-печка. Стоит рядом термостат, но почему-то не работает. Вот сейчас мы поставили на теплый воздух 25, но почему-то он все равно дает нам такой прохладный. Это больше кондиционер, по-моему. С этой стороны у нас есть маленький телевизор, который, кстати, показывает и корейские программы, и японские. У нас есть два вот таких кресла, которые никуда не передвинуть. Их даже развернуть нельзя, чтобы сесть удобнее к столику. Они привинчены. Снизу, если посмотреть, снизу у них есть цепи, которые их держат. Но по логике их можно было хотя бы развернуть, но что-то не удается. Стол прикрученный, зато у нас есть окно. Окно, которым мы воспользоваться не можем, потому что мы плывем ночью. Поэтому за окном у нас темень. Утро, возможно, утром что-нибудь рассмотрим. Но окно, оно очень грязное и не открывается.
Так, дальше у нас идет столик, где точно так же почти все привинчено. Вот эта штучка, вот эта штучка. Кстати, хотел набрать воды. Это что-то типа термоса. Стали заглядывать, а там остатки чьей-то воды. Розетки, хотя все, скажем так, плывут с Японии, но они все вот такие, не с Японии, я имею в виду, скорее все розетки японские. Наших корейских розеток нет. Сейчас придется заряжать вот с помощью такого блока. У нас он один, на несколько телефонов, несколько там приборов, возможно, и хватит. Ручка отлетела. Салфеток мало. Есть меню. Кстати, посмотрел ценники, довольно-таки дешевые для, скажем так, для отеля, для лайнера. Ну, это не совсем лайнер, но, однако же, все равно вот, простые блюда, они около 6 чоников стоят. Это где-то около $5. Есть у них пупешник. Утром он стоит, так, это получается 8000, где-то около $6. Пупе стоит. Это для взрослых, и около $3 это на детей. Но так как сейчас корона, поэтому ресторан временно не работает. Поэтому мы взяли с собой пару снеков. Сейчас нам главное понять, где найти горячую воду. По-любому в этом термосе мы уже ничего не принесем. В общем, у нас есть снэк. Взяли несколько шоколадок и всего такого. Дается такая бандура. Как думаете, для чего это? Чтобы пить чай. Когда непонятно, потому что время нету всем этим заниматься. Он буквально паром или пароход, или корабль, он идет буквально сколько? Почти 7 часов. Плюс некуда, не в этом же термосе, где уже чья-то вода есть. Есть холодильник, к которому добраться, как я говорил, из вот этого стула. Ну, этот стул хоть немного поворачивается. Добраться невозможно. Вот холодильник, вот видите, прям за стулом. Вроде бы работает. Работает, но у нас нету ни воды, ничего. Сейчас нужно будет пойти вниз, найти воду. Подушки такие, как сказать, по жесткости, ну вот они. Такие тонкие, жесткие подушки. У нас есть телевизор, показывает корейские программы. Японский тоже есть. С этой стороны, так, у нас вход. У нас есть такой мини-шкафчик, куда можно повешать вещи. Нам дается полотенце и халат. Но халат, ясное дело, я не знаю, кто им будет пользоваться. Здесь плыть буквально один день. Кто-то здесь купаться, я не думаю, что будет. Но он прям, скажем, такой довольно-таки изношенный. Кто вообще этими халатами пользуется? По-моему, ими не пользуются, но стирать каждый раз, поэтому они все такие убитые. У нас есть свой туалет в каюте. Так, в туалете у нас имеется желтая такая раковина, лет 20, наверное, ей, если не больше. Вода не питьевая указана, зато есть и совершенно свежего. Это электрическое биде. Есть у нас shower. Правда, маленький, но однако же, опять, кто будет пользоваться им? Возможно, в летнее время. Если в летнее время, когда это жарко, возможно, да. Тау. Кстати, у нас в туалете нету мыла. Вот сейчас ребенок пошел за мылом, чтобы помыть руки в общественном туалете, потому что мыло здесь не дается. Соответственно, ни мыла, ни шампуня. Даются вот такие сеты. Крис, можешь открыть? Роджер? А не мой не позже. Но там, вроде бы, мыла не было. У нас маленькое полотенце.
Зубная щетка. И зубная паста на один раз. Тапочек нету, потому что здесь хотелось бы походить именно по паласу, снять обувь. Тапочки есть, но тапочки нужно покупать отдельно. Они продаются внизу, там прям написано, что это, хотел сказать, от резорта, от этого корабля. Соответственно, если они были пропечатаны, возможно, когда-то они были в упаковке, они были здесь. Показывает всего 4 канала. Смотрите, какой интересный пульт. Здесь цифрок у нас не как обычно, от 1 до 0. Зачем-то есть 11, есть даже 12. И десятка отдельно. Для чего? Итак, мы плывем за покупкой для Криса, за футболкой. В конце ролика все это посчитаем, посмотрим, во сколько встанет нам эта футболка со всеми расходами. По-моему, будет самая дорогая футболка. Мы именно плывем, не летим, как говорил ранее. Полететь будет намного даже дешевле, быстрее, но мы очень устанем, потому что там самолеты очень рано. Есть, конечно, самолеты попозже и после обеда, но если вы прилетаете в Японию после обеда, это полдня у вас уже никуда, вы просто тупо заселяетесь. Мы хотим по максимуму несколько дней именно прогуляться по городу от начала до конца, поэтому самый лучший вариант это вот так ночью сесть на такой паром, доплыть, выспаться и с утра шагать по городу. Кстати, взяли вот такой раутер. Прям у нас же в порту. Аренда него стоит у нас, сколько вышло? 3300 вон. Это где-то чуть меньше $3 за один день. Говорится, что безлимитный интернет. На самом деле там скорость безлимитная только 1 мегабит в секунду, а так в день дается, по-моему, только 2 гигабайта, когда они заканчиваются, переходит на 1 мегабит в секунду. Обязательно наличие кредитной карточки для него и ID-шка нужна будет. Так, взяли в аренду на 5 дней. Чем покупать сим-карту, переставлять, попался такой вариант. Покажу самый неудобный туалет, толчок, на котором я был. В каюте дается свой толчок, однако же, сев на него, хоть он и расположен под углом, но он смотрит на раковину, вот так. И вот в таком положении приходится сидеть. Очень неудобно. Развернуться здесь нельзя. Если бы будь кто-то покрупнее меня, сюда точно не втиснется. Но, по крайней мере, он будет упираться вот в эту штуку. Покажу один девайс. Must have. Это для тех, кто путешествует, кто остается обычно в отелях. Продается вот такая штучка, железка, которая вставляется в дверь и не дает никому снаружи, даже имея ключ, открыть дверь. Сейчас здесь нас немного трясет, потому что сейчас мы уже тронулись и корабль прям туда-сюда. Мы сейчас на волнах. Как она работает? Как его? Вставляется вот эта сторона в сторону, куда вставляется в проем, закрывается. Все, она защелкнулась. Теперь вот эта штука вдевается сюда и двигается как можно вплотную к двери. Все. Сейчас я не поставил ее на защелку. Даже без защелки, если кто-то снаружи будет ломиться, он просто не сможет сюда ворваться. Ну а так это наверняка. Очень нужная вещь для тех, кто путешествует. Сейчас настало качать, потому что мы уже тронулись. У нас 11 часов, половина, да, 11 часов. Поэтому все уже спят.
Сейчас покажу, как все выглядит, чтобы никому не мешать. Поэтому дождались, пока все заснут. По крайней мере, раскидаются по каютам. Здесь у них есть маленькая лаунжа. Кстати, продаются напитки довольно-таки недорогие. Допустим, такой стоит сколько у нас? Чуть больше $1, $1,5. Небольшая разница. Ох, как нас как сейчас качает. Снеки тоже чуть меньше $1. Спустимся на 3-й этаж. Здесь у нас закрыто. Это у нас главная палуба. Здесь имеется магазинчик, который уже закрылся. Кстати, магазины такие же, как и в Пенеджаме. Такие же ценники. Здесь должен быть ресторан. Ресторан не работает в связи с короной. Столики стоят, вы можете принести свою еду, поесть. С этой стороны у нас, кстати, пиво такое же, в принципе, по ценникам, как и в магазине. Видно, что Асахи очень популярные здесь, поэтому Асахи полностью разбирают, вот они все пустые. Асахи у нас стоит 2 чоника. Довольно-таки, можно сказать, дешево. Такие же цены, как и в Корее. При том, что мы на корабле, где обычно ценники 2-3 раза дороже. В этом пиве не разбираюсь. Я пил только Асахи, не знаю, насколько вкусное, но оно, видно, не так популярное. Дальше у нас есть мороженки, автомат с мороженым. Мороженое тоже стоит около $1,5. Рамен стоит около $1. Стоят микроволновые печи для разогрева. Это у них получается фронт-деск. Если люди тусуются, сейчас поднимаемся наверх. Сейчас посмотрим, как выглядит караоке. Здесь у нас имеется туалет. Давайте глянем, как выглядит туалет. Туалет-общак. В туалете стоят только писсуары. Несколько кабинок, душевых нету. Те, кто использует общак, непонятно, где они купаются вот летом. Здесь у нас женский туалет. Есть комната с маленькими развлечениями. Здесь есть караоке. Несколько комнат караоке для развлечения. Ну, почему-то все уже закрылись. Я нашел место, где общак обычно купается. Вот здесь есть для мужчин и есть для женщин. Но сейчас уже все закрыто. Хотя вроде бы стоит расписание, скольки он работает. Должен вообще работать до 11. Ну сейчас уже 11, да, уже не работает. Единственная дверь, которая открытая. Ой, как холодно. О, не, меня снесет. Ну его нафиг. Там очень сильный ветер. И очень холодно. Выходить не буду. И так мотает из стороны в сторону. Я могу соскользнуть, по-моему. Есть отдельное место для курения.
для тех, кто не втерпешь. Хотя они могут, в принципе, выйти на палубу и покурить. На каждом этаже имеется свой лаунж такой, типа зала, где ребята собираются, бухают. Но как 11 часов всех сдуло спать, потому что началась тряска. И сейчас, наверное, будет так бросать, блевать все будут. Потому что реально начинает укачивать. На каждом этаже есть вот такие станции для набора воды и набора также горячей воды, чтобы сделать себе рамен. Всю ночь качало, чуть не блеванул. Утром зашли в порт где-то часиков 6. И вот с того момента единственное время, когда можно было, скажем так, нормально выспаться. Корабль просто стоял, ждал, пока все проснутся, потом стали объявлять, что с 7 уже может выходить. Двухкаютная. Двухкаютная, только есть раковина, туалета, получается, нет. Есть телевизор, столик, есть свое окно, причем чище, чем у нас. Первая, вторая. На обратном пути нужно будет поменять это вот на это, потому что там плыть всего лишь 6 часов. А есть даже такие вообще без окон. Клаустрофобия, конечно, будет мучить. В общем, не ходите в это место. Бессмысленно потраченные деньги. Как вы думаете, что это такое? В Корее это у нас, скажем, такой кимпап в виде треугольника. Здесь он тоже выполнен так же, только у него начинка торт. Мы потратили где-то около, сколько там, 15 тысяч, 15 долларов. Она уже стоит почти на краю. Крис не сдается. Давай, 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 давай. Должна упасть. О, упалась. Наконец-то. Довольный, блин. Ты сколько денег потратил на эту штуку? Открывай, смотри, что там внутри.